Незважаючи на те, що нині 21 століття і людство як таке живе на планеті вже кільканадцять тисяч років, кожен день дарує нові знання, відкриває нові можливості. На сегодня, как работает вот стандартная, вот, что районная поликлиника, что любая частная клиника, если вы возьмете, это не в плане, что я что-то я говорю: я вообще перед врачами снимаю шляпу при тех условиях, в которых работают наши врачи, еще что-то делают. Терапевт работает диспект. У него приходит пациент, во-первых, по нормативам на пациента 12-15 минут, но что можно за 12 минут? Простите, не успел одеться, раздеться. Послушал, потрогал живот и дальше направляет его, выдается список анализов. И выдается список направлений по специалисту. А человек пришел, у него Бог болит. Вот он пошел сдавать анализы. Бог по-прежнему болит. Обошел всех специалистов. Бог болит. Пришел к терапевту. Терапевт разложил все эти, говорит, а Бог болит. Ну, давайте попробуем антибиотики. Ну, я думаю, что практически каждый с этим столкнулся. Говорит Анатолий Васильевич Доровских, профессор, директор Киевской клиники «СмартМед». Ну, если рассказать про нашу клинику, Международный медицинский центр, в составе которого входит клиника SmartMed, клиника интегративной медицины, существует с 2004 года. Чем мы занимаемся? Клиника интегративной медицины SmartMed работает, ну, на трех китах мы стоим. Это, во-первых, диагностические комплексы атм тест частотно-резонансной диагностики, которые позволяют нам делать диагностику в течение полутора-двух часов. Мы делаем диагностику определяем все функциональные возможности отдельно по всему организму, по органам, по отдельно по каждому органу, определяем все токсические нагрузки, паразитарные нагрузки, вирусные, бактериальные. Плюс врач подбирает отдельно, находит какие проблемы, первопричины, то есть это оборудование позволяет построить причинно-следственные связи. То есть если болит голова, то на самом деле это 73 причины. То есть не обязательно давать пенталгин, иногда чаще всего надо в 30% случаев желчь отогнать. Поэтому вот как раз врач имеет технологические возможности посмотреть причинно-следственные связи, почему болит голова или почему болит живот. То есть и не посылать по кругу специалистов и там собирать анализ и так далее, а уже в течение полутора-двух часов врач у нас определяет всю картину состояния здоровья пациента, причиной его так сказать, проблем и уже реально начинает лечение. И это, так сказать, первая часть. Вторая часть – это у нас комплекс приборов частотно-резонансной терапии, на который мы уже позволяем, где опять э, некоторый ряд приборов имеет, там, допустим, до тысячи режимов. И врач индивидуально под каждого пациента, под его проблемы набирает набор э, режимов работы, рецептуры режимов работы, какие воздействия оказываются на пациента. И третья часть э, наша, это у нас э, существует своя собственная уникальная фитолиния э, фитопрепаратов, которые мы сами изготавливаем в нашей лаборатории. То есть в составе Международного медицинского центра еще есть две лаборатории, которые делают э, эти фитопрепараты. Различного назначения препараты. И печеночные препараты, и на поджелудочную работу сердечно-сосудистые э, урологического направления, то есть целый набор. И опять как кубики Лего, вот как конструктор Лего, врач опять набирает из препаратов индивидуально под каждого пациента набор препаратов, чем лечить. Когда мы говорим интегративный, почему интегративный? Это вот то, что... Никак, как, говорит, знаете, у нас все участковые врачи, этот участок мой, а этот не мой, в этом месте болит, это не мой участок, нет. Врач у нас полностью смотрит, то есть пациента надо смотреть полностью, целиком. Это организм, сложная взаимовязанная система, и нельзя выдернуть. Потому что если проблемы в почках, и не посмотреть в горло, на всякий случай, а есть ли там тензелит, Потому что если есть тензелит, то всегда будут проблемы в почках а может быть это восходящий орган генитальной инфекции. То есть врач должен смотреть комплексно. Поэтому интегрально весь организм смотрится. Это одна сторона. Вторая сторона, почему интегративно. Мы очень часто, вот, когда нам приводят ребенка, то мы сразу же первый вопрос, вот сегодня только с утра вот родители были одного ребенка, которого я в субботу смотрел, мы говорим, что надо смотреть не только ребенка, но и сразу родителей. Потому что есть, во-первых, это самое элементарное, танзелит, вы Поцеловали своего ребенка, эстафилококками, стрептококками наградили его. Есть могут есть ряд заболеваний, которые могут быть, так называемая бытовая инфекция. Те же глистные инвазии, если лечить только у одного, есть такое понятие бытовая реинфекция. А у мамы те же самые глисты, а и общие постели, полотенца, посуда, и ребенок опять будет с этим. Поэтому надо смотреть всю семью, то есть интегрально всю семью. Это идеально, когда всю семью ты обследовал всю семью лечишь. Намного лучше швидше. Ну і плюс, навіть на енергетичському рівні. мати і рібонок это одно і те же. Ось цей сучасний прилад запрограмований на 160 тисяч різних частот. Він може виявити і вирізнити більше 200 видів різних сальмонел, до 300 видів різних грибків, всі види вірусів, у тому числі і віруси гепатитів В і С, ВІЛ, і так далі виявити і визначити частоту, з якою можна ті джерела захворювань нищити. І тут же складається програма, індивідуальна для кожної людини. Пацієнти задоволені. 65 років, так що вже десь лікувався, вже десь хворів, але після цього дуже комфортного лікування, тобто воно ніяк не знищує стан, і... Ну никак не напрягает. Фактически релакс. Частота внутри исправляет все недуги, заставляет органы работать в нужном такте. За 8 сеансов, по крайней мере, сердце не болело. Кишечно-желудочный тракт работает нормально. То есть, в принципе, все ничего. Ну, давление в 65 лет, оно как прыгало, наверное, так до конца и будет прыгать. Погода очень хорошая. Через клинику, сейчас киевскую клинику у нас проходит около 10 тысяч, 10 тысяч, около 10 тысяч посещений за год. То есть уже клиника, запись идет на неделю-две вперед, как правило. Субботы, так то вообще на 2-3 субботы вперед, потому что суббота очень удобный для людей день нерабочие С детьми можно спокойно прийти, идут, идут и целыми семьями. Как правило, если кто-то к нам в клинику попадает, то следующим шагом это жена, теща, дети. Не бывает, во-первых, одного заболевания, всегда есть сопутствующие патологии какие-то. Не бывает так, что поджелудочная была больна у человека, а печень, желудь, все, кишечник в идеальном состоянии. Нет. Всегда, если поджелудочная болит, значит печень болит, значит, а раз э, эти органы плохо работают, значит, будет ферментопатия, значит, с кишечником будет проблема. Проблема с кишечником, это значит с иммунностью, потому что 70% иммунитета в кишечнике сидит. Значит, пойдут проблемы с иммунитетом, проблемы с иммунитетом, вы получите все, что хотите. Поэтому патологии, сопутствующие патологии, поэтому каждому человеку надо индивидуально подобрать лечение. А основная масса, вот наш, если говорить вот про современный рынок медицинских услуг, то это вот такой треугольник, можно его обозначить. 5% этого треугольника, вот вершина, это супер высокой услуги, медицинские, которые требуют супер высокотехнологического оборудования. Допустим, позитронный эмиссионный томограф, кибернож, криохирургия. Это, как правило, здесь, как правило, финансируется государством, но, к сожалению, пациенты, которые попадают в эти 5%, ну, долгожители там, к сожалению, не бывает. 25% медицинских услуг, вот, с оказанием проблем, они требуют просто технологического оборудования. Тот же аппендицит вырезать, политравма, реабилитация. Ну, это никто не отменил. Нужно, нужны хирурги, нужны травматологи, нужны реаниматоры, нужны анестезиологи, нужно определенное технологическое оборудование. А вот 70% проблем, это называется хронические соматические заболевания. И вот по данным ВОЗ, сегодня вот в развитых странах первые 30% считается, скажем, практически решенными. Там, да, там есть какие-то отдельные, конечно, безусловно, заболевания, с которыми работают. Но в основном это работает. А вот здесь 70%, когда болит голова, болит живот, когда простуда. Работаем или антибиотиками, или гормонами, или так далее, когда что-то серьезное. Но решения здесь нет, потому что здесь сидят, еще раз повторяю, нужна переход на другие технологии. И здесь проблема. Так вот мы как раз работаем, наша ниша, вот эти вот 70% хронические соматические заболевания. Это когда вот та же усталость, когда бывает острый, с острым панкреатитом приходит, мы там снимаем, умеем снимать. Бывает с острым проблем. Чаще всего люди приходят с хроническими заболеваниями. Когда у ребенка, вот ребенок по вечерам устает зеленого цвета, там, плохо, вот у меня был у нас в субботу ребенок, плохо запоминает там. А у ребенка глистная инвазия, 6 видов паразитов. Мы подходим к пациенту в комплексе, не ищем проблему только в одном органе, а ищем проблему во всем органе. Часто проблема бывает решается, начинает головная боль, допустим, у пациента, а главная причина, например, в позвоночнике, а пациент постоянно принимает обезболивающие препараты. Очень часто причина бывает различные инфекции, это глисты, вирусы, бактерии, грибы. То есть мы ищем эти инфекции, убираем при помощи этих приборов эти инфекции, и пациент лишается своих симптомов которым он страдал не один год. То есть это главное наше направление, чем мы занимаемся. То есть мы диагностируем и лечим пациента. Достоверность наших диагнозов и лечебных процессов ну вот до 90%. процентов. Я считаю, что это высокий процент по сравнению с тем, что имеется сейчас у нас фармацевтическая промышленность. Потому что химия, она очень имеет много побочных действий. И мы стараемся минимально назначать химические препараты и максимально приближаться к природе. Звучить настільки фантастично, що аж не віриться, і нам дозволяють перевірити на собі. На це наважилася колега із Житомирської хвилі. А лікар тим часом розповідає випадки буквально неймовірні, звернулася до них якось дама з дуже низьким гемоглобіном, де вже тільки не лікувалася – і в Ізраїлі, і в Німеччині, і в Штатах, на яких тільки курортах не бувала. Ніщо не допомогло. І тільки оцей прилад прояснив, що причина низького гемоглобіну в рибках, що окупували нирки, запитується, який гематолог міг би про це здогадатися. А допомогла проваджена тут магнітно-резонансна терапія. Абитейметодіку знала опять же, несколько лет назад. И когда узнала, какие могут быть результаты от лечения данным методом, я, конечно, не поверила. Когда сказали, что можно вылечить астму и аллергию, для меня это было как-то невероятно. Но когда стала работать, я за 6 месяцев себе вылечила и астму, и аллергию. Тогда поверила, что можно этим методом действительно что-то сделать. Очень редко встречается это заболевание легких. Женщина около 52 лет, хронический плеврит с накоплением жидкости в плевре, постоянно. То есть проблему и причину не нашли. Делали всевозможные анализы, МРТ, бакпосев, Причина была не найдена. Раковых клеток там тоже не было. На нашей аппаратуре мы нашли причину трематоды это глист, парагонимус. Он вызывает поражение легких, часто с накоплением жидкости. Ну вот, пролечилось три курса. Сейчас она уже год наблюдается. Мы делаем повторно УЗИ легких и МРТ. Она повторяет, жидкости в легких нет. А как она сама выражается, народилась на свет. То есть она принимала гормоны, была одышка выраженная, слабость, усталость, повышенное давление. Работать нужно. Про аллергии мне уже и говорить нечего. Таких множество пациентов. Пищевая аллергия, полиноз, то есть аллергия на пыльцу растений. Это тоже очень легко лечится. От 6 до года полтора. В зависимости от того, какие резервы имеет организм, какой иммунитет, возраст и так далее. Условия. Этих случаев много. Каждый лекарь знает. Ныне выявлено. 350 видів різних хвороботворних грибків, що живуть в організмі людини, одні викликають алергії, інші захворювання шлунково-кишкового тракту, ще інші провокують ламкість кісток і так далі. Ці грибки носять у собі 70% нашого населення. Але чи в кожного алерголога, гастроентеролога чи ортопеда? в на на прийомі дня по 30-60 хворих будет час в притул підійти до грибки Каждое лечение – это перемножение двух цифр. 50 умножить на 50. 50% – это мы, наше лекарство, наши методики, наша аппаратура. А 50% – это труд самого пациента. Если с этой стороны будет 0, чтобы я с этой стороны не стал, все равно на 0 умножьте, будет 0 на выходе. Это никто не заменит. Но вот эта проблема у нас есть, вот когда с гепатитами. Если 1 Б, это до полтора-два года. Но она вообще никем не берется, не лечится. Вот у нас это. Если другие подформы, то но ну, мы, как правило, 8-9 месяцев укладывались. Мы подобрали, считаем, ключи к диабету второго типа, второго, к первому типу, к сожалению, пока не, не умеем работать. Ну как, работаем, скажем, Качество життя улучшаем, но ну, кардинальна проблема не решаем. А с діабету второго типу нас дуже хорошо виходить. І на Ближньому Востокі 70% населення діабету второго типу. Це там колосальна проблема. Лікарі визнають, у нас час майже кожен другокласник має гребцеву грижу. Тільки не всі про це здогадуються. Бій у спині списують на те, що побігав, поприсідав, понагинався. А сучасна техніка клініки СмартМед показує негаразди, якого саме органу людського тіла віддають болем, у якому саме хребці. Наш організм це велика біохімічна лабораторія і тому зрозуміло, що ферментні системи вони основну роль виконують в тих чи інших видах обміну речовин, в перетвореннях речовин, в зв'язуванні токсинів. І в їх транспортуванні. Це білкові системи, ферментні системи. Коли є якісь навантаження токсичні, звичайно, все це не йде активно, а частина цих токсинів накопичується і воно як відбувається? організму є куди складати це все. Тому що 25%. Нашого організму – це міжклітинний простір, мезенхіма, так звана. От туди спочатку йде відкладання всіх токсинів. Але коли вже ці процеси певну межу би, переходять, тоді наступає набагато більш така складна ситуація, коли токсини починають уже попадати в саму клітину. І оці грижі міжхребцеві. Нисків це не що інше, як ідуть навантаження з внутрішніх органів. І це треба розуміти. І ще одну важливу складову здоров'я людини висвітлює сучасна апаратура стан енергетики організму або аури. Якщо аура поруйнована всілякими стресами, нагараздами, нервовою напругою, перевтомою, людина хворітиме частіше. И серьезнее, в пани Светланы Мене все выглядело значно краще, ніж до пувания. Попала сюда благодаря, я считаю, случайности, которая, в общем-то, чуть не стоила мне жизни. Но именно здесь меня спасли. И спасли, э, поставив прежде всего диагноз, который не могли поставить пять лет. И то, что, я считаю, то, что делает оборудование, даже не оборудование, это делают люди, потому что они находят такие вещи, которые... Ты сдаешь диагноз, ты сдаешь анализы, просто ходишь к врачам годами, вот по сути, да, я сходила с ребенком годами, ходила со собой, ну, с себя, с себя, будем так говорить, лечила. Наши случаи с, моим, с моей дочерью, они совпадают в том смысле, что мы обе не переносим лекарств, то есть нам не подходит ни, ни один э, протокол, нам нельзя, мне гормоны вообще нельзя принимать, антибиотики организм не принимает, но для этого нужно не, не после каждого лекарства попадать в больницу, да, а Когда моему ребенку дали диазолин, который снимает и должен снимать аллергическую реакцию, а ребенок раздувается на глазах и вызываешь скорую, это страшно. И вот э, слава богу, нам действительно случай подсказал. И показали нам клинику SmartMed, куда мы пришли, обратились, выяснилось, что это непереносимость, действительно, которая есть практически на, у многих сейчас. Мы видим сейчас аллергии, как вот, ну, действительно, мы видим сейчас аллергии, а на самом деле они у каждого у каждого из нас в скрытой форме есть то, что мы можем есть, а есть то, что мы не можем воспринимать, потому что, ну, к сожалению, организм отторгает это и вызывает, действительно, ну, летальные исходы. Поэтому я хочу сказать, что вот таким как я, так это точно показано. Потому что каждое лекарство теперь мы проверяем 20 раз, проверим как бы, да, ну, не, не, уже не на себе, слава богу, а теперь проверит уже аппарат, и я могу спокойно дать ребенку, и могу сама его воспринимать как бы и понимать, что он будет мне помогать, а не покалечит мне печень, не покалечит мне мой желудочно-кишечный тракт, и не доведет меня уже совсем до ручки. За да. Дуже багато алергій, це всім відомо, алергічних станів, захворювань, і так далі. І дуже багато хронічних захворювань. Так от дуже важливим чинником і в першому, і в другому випадку виступають грибкові інфекції. Про це треба пам'ятати, про це треба знати, і це треба лікувати, тому що грибки, на жаль, Практично класичною медициною не лікуються. Спектр хімічних препаратів протигрибкових дуже невеликий, і чутливість грибків дуже низька до цих препаратів. От ми це все лікуємо за допомогою наших методів. Прекрасно не навантажуючи організм пацієнта хімічними препаратами. В роботі клініки SmartMed Еще один важный плюс. В этом плане мы уникальная клиника, потому что у нас 100% украинская аппаратура, 100% украинские фитопрепараты и 100% украинские врачи. Единственное, что у нас не украинские компьютеры. Но не выпускают на Украине компьютеры. Сборка, правда, некоторых компьютеров украинская, а комплектующие А так все это это 100% украинская клиника. Чим, кстати, ми і гордимося. Голубая мечта моя це в кожному обласному місті відкрити клініку і в тому же Житомирі я був би бы щаслив, если у меня знайшли партнери, з ким можна було відкрити клініку. Щоб мати право вибору і знати, куди йти, людина повинна добре орієнтуватися в навколишньому житті і суспільстві. Про це і сьогоднішня програма теж.